Повертаємось до інформаційної студії телеканалу Еспресо Христина Яцьків та Олексій Бурлаков. Продовжуємо інформаційний день. Сьогодні він у нас такий легкий, але все ж таки дуже інформативний. В нашій студії зараз Ірина горбильова, координатор української громади в Об'єднаних Арабських Еміратах. Доброго дня, добрий день. Ну і власне я пропоную говорити про культурну дипломатію. Це термін, який ви застосовуєте, про зусилля українського міністерства закордонних справ, якраз таки на тому фронті, спільно із вашими власне зусиллями, про проект, яким ви опікуєтеся так само, і загалом про діаспору, яка не має коріння в даній країні. Тобто, це люди, які нещодавно. В Еміратах і скоріш за все там не залишиться е, жити все життя, народжувати дітей, виховувати онуків. Тож, чому так важливо все одно підтримувати контакт, зв'язок триматися кубки українцям? Ну, у нас нам особливо важливо, тому що ми не залишаємося там, ми там не отримуємо громадянство. ми дуже ну, маленький процент. Тобто, жінки, які вийшли замуж за гражданство Еміратів, вони, да, звісно. останутся, но это не небольшой процент диаспоры. Основная масса, конечно, да. Мы находимся там, мы экспаты, мы не есть иммигранты. А, угу. кстати, те, кто может в шлюбе за местными, да. або за каким-то неукраинцем, да. они берут участие в делах громады? Очень та... активно. Дуже активно. Да. То есть у нас, вот если бы вы были на одном из наших пикников, Ми вже виробили, це називається Араба Бандера Стіль, коли вони приводять в мужей своїх вишиванках з українськими флагами, ну, чорнобриві все. Да, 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 да. Когда у них діти прекрасно говорять на арабському, на українському язике, і на русському і, угу. і пають океанельзи і... і писати можуть це... в одну бік, добре. Тож які проекти, які плани зараз у громади української? У нас очень много планов, мы очень динамично развиваемся, то есть у нас вот сейчас одновременно идут несколько проектов, то есть вот у нас есть, у нас есть культурный проект, который называется Ukrainian Clubhouse, его основала Наталья Лысенко вместе с мужем, это проект, который занимается конкретно культурной дипломатией, организацией концертов, продвижением, продвижением украинской культуры методами культурной дипломатии выставками, литературными сафари, вот как у нас было с Лесем концертами рок-групп, этно-рок-групп и вот всем остальным. У нас есть проект с детскими мастер-классами, то есть у нас есть особое такое вот направление, что мы делаем для детей. У нас есть детский клуб, у нас есть группа, которая называется «Украинский матуси в Эмиратах». Это, ну, она выросла на базе нашей группы «Украинцы в Эмиратах», но мы выделили отдельно, потому что они там обсуждают именно вот свои такие вот темы. Ее админ Женя Абушарар тоже, она молодая мама с двумя детьми, она дает практические советы, как за ними ухаживать, да, она замужем за палестинцем, то есть тоже из смешанного брака, вот, она дает там практические советы, там, где купить это, где сделать прививки, mm -hmm. ну, в общем, все то, что нужно мамочкам с самым... Тут и пытания такие Как а... привезти там із України такое лікарство? Как, ну, у них... і питання контрабанди також? Я так чую. <рес> Ні, ну є, да, є список запрещених препаратів. Ну но... а все ж таки, чому дипломатія? Якщо культурна дипломатія, ви сказали, чому дипломатія? Тобто, все це все ж таки напрямок до чогось, до українізації або як це називається ну, ета якби у нас нет Понимаете, есть идея показать современное государство без ассимиляции, грубо говоря, mm -hmm. нормальный диалог без ассимиляции, да? Это в принципе то, что интересно во всех странах. Поэтому вот наша э, диаспора отличается от всех остальных. Во-первых, э, возрастом. То есть средний возраст вот, украинцев в эмиратах это вот от 25 до 35 mm -hmm. лет. А что с ними потом выдбывает? 36. Mm -hmm. Нет, ну, есть люди, которые там живут, и я говорю вот о среднем. Да, да. То есть, да, то есть, почему? Потому что ты туда приезжаешь на время рабочей визы, ты экспат. Самый твой эффективный рабочий возраст, это, ну, угу. вот эти годы. Потом там или заканчивается твой контракт, ты возвращаешься в Украину, или, например, ты можешь эмигрировать в какую-то другую страну, но в основном... По закону якщо чоловіку старше 65 років, ти не можеш відкрити робочу візу. Uh -huh. Ну добре, то uh, властивості да, так, власне. Якщо ми не говоримо про елементи культурної дипломатії, то тут хотілося б насправді пояснити так трошки перед історією. Річ у тім, що наскільки я зрозуміла, із ваших слів, буквально кілька років тому поняття українська діаспора в Арабських Еміратах mm -hmm. не існувало взагалі, тому mm -hmm. що фактично там існувало щось на кшталт такої. Меншеної копії радянського союзу, де базис був російський, а всі інші республіки ну так невеличкими придатками, і е, в принципі в культурному сенсі в Арамськ в Арабських Еміратах чогось українського не відбувалося взагалі, будь да, то для е, мешканців цієї країни, чи будь то для діаспори да. представників діаспори, зараз ситуація змінюється. Я хотіла звернути увагу на те, що буквально 12 листопада. Там мають виступати е, наші хлопці з океану Ельзи, і вже немає квитків, які можна було б купити. Тобто все продано. А от ситуація з російськими виконавцями е, періодично ну, менш напевно якось в цьому сенсі успішна. Да, это абсолютно так, абсолютно правильно. Диаспоре три года, ну мы считаем наш возраст три года. До этого там существовал единый ресурс, который назывался Русские Эмираты uh -huh. э, или Чатру. Это большой форум, который был таким вот да оттиском э, мини копии СССР, который в принципе по языковому принципу объединял uh -huh. все народы там сидели: казахи, киргизы, молдаване, белорусы, украинцы и все остальные. То есть модераторами там работали точно так же и, и казахи, и украинцы, и все остальные национальности. Но они все работали на бренд Русские Эмираты. Русские Эмираты это большой такой мегаполис, такой большой конгломерат, у них есть, у них есть радио, то есть авторадио, у них есть свой журнал, который называется «Русские Эмираты», у них есть русская православная церковь в Шарже, у них есть несколько школ. А у... я знаю, что украинская так само з'явилася церковь, и самая на базе церкви вы... Ви... И, как раз таки и вырешила запускать проект «Украинцы <laughs> в Эмиратах»? Нет, проект «Украинцы в Эмиратах» он как бы само запустился. Ну, были предпосылки еще во времена Майдана, но там, а вот после Крыма, после того, как случился Крым, это уже был переедин Рубикон, и уже мы не могли оставаться в одном информационном поле с россиянами, потому что там, ну... Там уже случился наш массовый исход с Чатру, и тогда вышли многие модераторы, они забрали народ, и они стали формировать свою единую информационную площадку. Сейчас наша основная площадка, она называется «Украинцы в Эмиратах». Вот, э, это группа в Фейсбуке, которая сейчас она насчитывает около 6 тысяч человек, то есть 6200 нас, по-моему, вот, по последней, из 9000 диаспоры. Mm -hmm. То есть, и вот, эта информация сдается, десяти тысяч, да, это официальная информация посольства, ага, угу. вот, которая, э, ну последние цифры, которые вот, которым я имела доступ, вот. И э, я появилась в группе Украинские Эмираты спустя полгода ее основания. Тогда там было около тысячи человек еще, и я появилась с идеей того, что нам нужна церковь, потому что Российский патриархат в Шарджи, конечно, не то, что может. И, а, ну и в, церкви, власне он да. такой, дуже так. колорадского забарвления, ну, як как да. мы так да, в принципе да. российская церковь. Uh, зараз я такая, яка вона е, так чи инакши, и не дружня до uh, украинцев, які б хотели так само вирування чимось подкрепливати. Да, но они, саму, uh, вірення, да, но они не могут нам напрямую вредить, потому что все-таки они там тоже находятся... Это каноническая территория антиохийского патриарха православного. Uh -huh. Они там же тоже как бы находятся в гостях, и у них там у всех между собой есть определенные отношения. Поэтому, конечно, они нас не любят, но uh -huh. не вредят, потому что... Завжди але, було але, цікаво, це ж церква, як ніврідят. Але вам вдалося наскільки я розумію, все таки організувати а українську церкву в Еміратах. Що вона зараз собою представляє, і чому саме це ви вважаєте ледь не найважливішим реально в об'єднанні українців? Нет, все-таки самым важным я считаю все-таки появление группы, потому uh -huh. что если бы не было вот вот этого объединения, мы бы не сделали ничего, потому что это самый главный наш э, платформа, откуда идет весь ресурс. Uh -huh. И церковь я бы не сделала, если бы я не имела доступа к этому uh -huh. ресурсу. Uh -huh. Вот и я обратилась к епископу Северной Аравии Полу Хиндеру с официальным прошением о том, что у нас есть такая потребность. Он его рассмотрел, и позже были запущены определенные механизмы, и был приглашен священник. Это греко-католическая, украинская угу. греко-католическая церковь. Но мы должны понимать, что если мы говорим об открытии церкви за границей, то мы можем говорить только о греко-католиках, к сожалению. Да? То есть тут я уже должна объяснять людям, почему я КП не могу им от... предоставить, да, uh -huh. вот, поэтому э, вот церковь сейчас представляет собой у нас есть священник и вот приход, это приход э, покровы Пресвятой Богородицы, то есть и поэтому 14 октября это во-первых э, день воинов, да? почему мы именно э, дипломатический прием э, в честь дня независимости uh -huh. Украины привязываем к этому празднику, потому что мы считаем этот день неофициальным днем украинской громады в Эмиратах. Это наш uh -huh. э, праздник, потому что у нас церковь покрова Пресвятой Богородицы, у нас основной проект, который нас объединяет, это вот проект реабилитации воинов АТО. И э, это давний кузацький святу так сказать. Uh -huh. То есть это, по большому счету, вот, день, который объединяет все сферы нашего, на, нашей жизни. ось вот, кстати, про... А то про ФОТО, Я, насколько знаю, вы занимаетесь так еще и реабилитацией ФОТО да. эм, на месте, так скажем. Можете mm. рассказать, что это? Ну, я не занимаюсь конкретно лечением. Mm -hmm. Ну, у нас были случаи, да, когда мне приходилось там ездить и к врачам на, на месте. Но основная цель этого проекта в том, чтобы э, вот. Они выписываются из госпиталей, угу. и перед тем, как они попадают домой, у меня есть вот этот вот буфер, да, там, одна неделя, когда они могут приехать в Эмираты и отдохнуть от всего этого. А каких -то конкретных, или всех, кто забажает? У меня, ну, вот сейчас, то есть раньше мы формировали, у нас был другой угу. механизм формирования групп, сейчас посол делает официальный запрос, вот, как бы, и... Ну, это, это более прозрачно, то есть нам с Украины людей, грубо говоря, формируют. Вот, ну, у меня. Я согласна принять любого человека, кто, кто, был ранен и служил в АТО. У меня есть два требования. Первое, это человек должен быть в состоянии перенести перелет, это все-таки пять uh с -huh. половиной часов. И второе, мы не берем с большими ожогами, потому что там все-таки солнце, а это я могу изнавредить, я могу сделать хуже, я не могу это позволить. Так. Uh, просто хотелось бы понять, то есть критерии отбора на ваших плечах, или вы решаете каким-то голосованием в той самой группе, кого саме запросить? Нет, мы обычно делаем запрос ну, посол пишет, mm -hmm. то есть у человека должен быть загранпаспорт, то есть... И... То, то украинская сторона да. может в свою работу. Да. А, в, они разной степени тяжести, то есть mm -hmm. у меня были разные, у меня были мальчики и с ампутацией, и были люди, у которых там осколочные ранения, то есть, ну... А немає ніяких перешкод цьому. Тобто, я так розумію, що війна продовжується і за межами України, ну, конечно, і у вас також, окрім кабінетів, ще є прихильники так званого руського міра і в Арабських Еміратах. Тобто, чи велика така завада перешкода саме в них? Так. Да, тому що, наприклад... Э... у нас, ну, с другой стороны, это нас стимулирует двигаться в рамках правового поля и закона. Потому что, согласно закону Эмиратов, мы не можем, например, заниматься благотворительной деятельностью. Благотворительная деятельность – это лицензируемая деятельность в Эмиратах. То есть я должна получать лицензию. Или же просто я должна обращаться в красный полумесяц да, и проводить эти все через официальные фонды. Поэтому, то есть мы знаем, что мы под постоянным пристальным надзором. И мы uh -huh. просто... Это нас даже, ну, например, посольство, например, это стимулирует с нами более плотно работать. Потому что они могут нас легализировать, да, мы можем дать ресурс. И мы вот так вместе собираемся, и получается конфетка. Это очень интересно. Что касается развития коммерческих способностей, э, если так, украинцев. То есть, как много украинцев... Украинцы занимаются какой-то коммерческой деятельностью и сейчас э, стосуются до громады, как носится относятся до громад. Ну, вот в отличие от русской диаспоры, у нас в этом плане проблемы, потому что если русские, они обычно приезжают и они... Они приезжают с капиталами, они основывают свои бизнесы. Украинцы в основном в Эмиратах работают э, наемными рабочими. То есть, или, то есть они работают в каких-то сервисах. То есть, это, или это или менеджерами в каких-то фирмах поэтому mm -hmm. э, вот конечно вот эта вот прослойка ну, коммерсов да у нас ее нет вот казахам в этом плане намного проще mm -hmm. я просто я ну мы дружим да и вот сейчас они тоже вышли из чатру и делают у них mm -hmm. у них есть свой ресурс который называется казахи в эмиратах вот, вот они тоже пропагандируют все казахское отличное от России mm -hmm. То есть вот чтобы это не, соци... не... С... Не... не ассоциировалось с Россией, то есть у них там они празднуют врус то есть вот ну они копируют с нас, мы мы дружим с лидером казахской диаспоры Багдад Дарбадаева и ей, вот, ей намного проще, потому что у них есть бизнесы она приходит, и ей говорят, я там тебе бесплатный зал дам на брус мы там проспонсируем это, мне не пойти. Мабуть, это Поэтому... через то, что кольори наших национальных прапоров схожи. <laughs> Дуже вам дякую, что завитали до нашей студии. Надеемся на розвиток также украинской громады в Арабских Эмиратах. Ирина Горбильова, я нагадаю, была гостем нашей студии.